другую сторону. Установка поршней на Нет, двигателе Iveco Евротракер. Вот так, все, ровненько. Давай забивай. Чуть-чуть не... Идет, идет. Все нормально. Запихивай потихоньку. О, подожди, надо помазать шейку, наверное, да? Да. Масло. Бабки. Вот с той стороны. На, вот тут размажь тоже. Да плохо видно, свет включи. Вот они тут. Вот это хуёво было. Сразу не всунули. Да. Ну, ничего страшного. Раз можно, да? Блядь, так хочется с той стороны поршня достать. В смысле, нажать там или что? А? Да, я засуну. Аккумулятор садится. Аккумулятор. Аккумулятор садится. Вот все запчасти, блядь. Новые поршня. 0. Заказывали реклама Любомир. Какие любые? О, Любомир. Глушко, Славик. Славик. Поршня, йобана в рот. Це не реклама. Трошки один шатун повело у нас, от розібрали двигатель. Не знаю, як так можна було їздити, ну согнуло його. Пацани возили щебінь, блядь, на Алтаї, нахуй. І от шатун согнуло. Да ты вот тот покажи поршень. Вот. Трохи. І от поршень. Поршень. Поршень таке впечатлення, що жарили картошку на ньому. На. Геть. На свет пройди. Ну, пацан їздив, коротше, кожен день просив механіка, щоб дав 10 літрів масла. Костя здоров'я. Да. І не хватало йому 10 літрів. І ще каже, блядь, може я поміняю масло, проїхав 10 тисяч. Які нахуй 10 тисяч, кожен день нове масло заливав, блядь. Во, на. Почти новий поршня. На, 221, 210. Вот минус 5, минус 10 получается. Є спеціальний ключ у нас такий. Умний. Считать надо. Чуєш, я говорю? Що я понедельник? Ты снимаешь, блин. Да, да. Вот, зажимаем шатуны. Ти Сколько макс килограмм? 20. 20 килограмм. Не 20,5, 20. Не вздумай 20,5, 20 нахуй. О. Слабенько, да? Там мне тоже так кажется. Та слабо вообще. Постав на 25. А? Вы там Та просчитали, что постав на 25. Давай на. за воротом. А ну убери стол. Я отсюда попробую. Ну, без проблем. Та що оттуда він уже стріщить, блядь. Почему тут? О, заворот был.
Походу на глаз все-таки хуйну. Градусов 30. Транспортировали. Поехали. Все, давай следующий. А что тут кольца надо тут ставить? Прижимать надо, когда ставишь кольца. Прижимать сразу поршень в это, да? Ну да, то ж не завтра. Саш, ты что, блядь, вообще... Вот это снимай оператор, блядь, ненормально. Это... А це ненормальні водителі виходять. Да, ты не пизды. Ты знаешь, сколько таких водителей было в этой машине? Пусть скажут, блядь, на мини поломал.